Как понять, что дошкольник не готов к школьному обучению, даже если он умеет читать и считать? И даже если он дотягивается рукой до уха, то о чем нам говорит филиппинский тест физиологической зрелости ребенка. Чтение и письмо, как правило, можно механически натренировать в дошкольном возрасте. И это те навыки, которых в школе хватит буквально на 2 месяца. А дальше-то что? А дальше в дело вступает работоспособность, усидчивость ребенка и самомотивация. Итак, как же мы в дошкольный период можем это проверить и убедиться, готов ребенок к школе или нет?